привет, друзья! Не красота ли, друзья? Сегодня коп возле таких красивых елочек. Я надеюсь, что здесь будут монетки. Всем приятного просмотра, а я иду искать. Первым сигналом что-то я, друзья, копанул совсем верховое. Первым сигналом попался болт такой маленький. Это уже мне не нравится. Нехороший знак. Ладно, друзья, продолжаем наши поиски. Кто-то забросил ведро на дерево. На такую красивую елочку. Так, идем дальше. Так, друзья, попалась такая пуговичка. Очень мусорное место. Солдатская, старенькая. Алюминиевая. Ушко разогнуто. Вот такая находка. Ладно, продолжаем наши поиски. Звенело хорошо. Забираем. Звонкий, красивый. 83. 84. Что там будет? Что там будет? 82. Ну, куда это он уплывает? Это не может быть такой глубокий. Забрал. Что там, 80 било? Где-то здесь. Еще одна пуговичка. Такая маленькая алюминиевая пуговичка с ушком. Ну, зато звенит хорошо. Забираем такую находочку. Выпал, друзья, вот такой ключик. Цветной. Да. Медный. Латунный ключик. Латунный, да. Ничего не написано, но какие-то силуэты есть. Так, ищем дальше. Думал сначала консервная банка, но нет. Какая-то запчастюля попалась, такая алюминиевая. Ладно, продолжаем наши поиски. Под такой красивой елочкой сигнал 90. Тоже не менее красивый. Сколько шишек нападало. Ух. Не выкопал. Я думал, что это алюминиевый какой-то кусочек. Ну ладно. Ничего интересного. Какие-то жадноватые сосны. Вернее, елки. Что-то я здесь опять пробок нарыл. А монеток пока нет. Но пробок полно. Должны быть и монетки, по идее. Это моя такая примета. Ну, да, друзья, вот вам и примета. Примета рабочая. Примета рабочая. Монетос первый за сегодня. 81 год, 2 копеечки. Ай, как приятно. Кто-то не ценит такие моменты, а мне приятно. Лишь бы кругляшок. Отлично. Вот вам все-таки такое маленькое вознаграждение за кучу пробок. Вот такая, друзья, монетосинка попалась. Хорошенькая. Так, продолжаем наши поиски. Звонкий сигнал. 88. Возможно, опять пуговичка солдатская. Выкопал 75. Я уже увидел, это что-то непонятное. Забираем. Фух. Как вам находка, друзья? На что похоже, да? Патрон, друзья. Ну как, окислился. Да. Вот такая пуля. Там еще и порох есть. Вот такие
какие находки. Да, это медная латунная гильза. Да, латунька. Ладно, пускай лежит. Много здесь сигналов, но пока только одна монетка. Пуговички. В общем, такое. Ничего интересного. Но сигналов много. Накопаюсь сегодня вдоволь. Ну, что здесь? Я не вижу. Это запчастюля с предохранителя. Ладно. Бывает. 20 ампер. Да, 20А. Била 75. А это пуговка опять. Да, уже третья пуговица. Да, где же монетки? Теряли пуговки, теряли все подряд. Пробок полно. Но монетки не хотели терять. Ладно, ищем дальше. Так, возле пуговички есть сигнал такой. Хороший. Но не факт, что что-то будет хорошее. Так. Не понял. Что-то очень глубоко. Так. Да ну, какая-то ерунда. Что такое? Или я не попадаю, как всегда? Или я не попадаю? А нет, это посуда была. Нужно аккуратно, а то руки можно порезать. Да, там что-то есть. Там что-то есть. Стекло. Почем-то я попал. Это с лампочки. Тоже цоколь латунный. Ладно. Хорошо звенел. Так, друзья. Звонкий сигнал. Моя ставка, что это опять пуговичка. Очень бодрый сигнал. Да еще и выкопать не могу. Ну. Не понял. Не понял. Что же это такое? Уже 92. Да уж, это уж больно глубоко. Это уже, я не знаю, консервная банка. Ого. Ого. Нет, это какой-то чермет. Сейчас достанем. Раз чермет, мы его по-любому, наверное, достанем. Да уж. Хороший сигнал. Видимо, что-то тяжеленькое. А тяжеленькое я люблю.
Или не тяжеленькая. Поддается. Пластинка. Ну, пойдет. Пойдет. Так, возле старого такого фундамента четкий, звонкий сигнал. 90. Что там? И здесь корни уже и от елок отошел. Где-то вверху. Что это такое? Опять какой-то разъем. Да. Алюминька, в общем. Ой, куда ты улетела? Да. Но вот эти серебряные контактики. Видите, как заблестели. Если их почистить, смотрите. Ну, находка. Кусочек серебра. Забираем. Так, выкопал гильзу такую нестреляную. И там еще что-то пищит. Пищит и пищит. Да? Или нет? Нет, есть. Какой-то металл. Какой-то металлишка. Хорошенький. О, это крупный металл. Это крупный металл. Вот такая вот труба. Ладно. Пин, ты чего? Ищем дальше. Вот как-то так, друзья. До обеда прокопал только одна такая, можно сказать, находка. Это монетка. А на видео вроде бы все легко.
Раз-два, и есть находки. А на самом деле это, друзья, такое довольно-таки активный, тяжелый отдых. Но интересно. Сейчас, друзья, немножко отдохну, буквально полчасика попью чаек с метком и копаем дальше. Ночью были уже небольшие такие заморозки, -2, -3. Но сейчас немножко потеплело. Да еще маленький костерок греет. Красота. Что может быть лучше? Посидеть у костра, попить чайку. Балдеж, друзья, балдеж. Подошел, друзья, к такому зданию. Здесь все трезвонит, просто не могу даже один выбрать сигнал. Просто заливается металлоискатель. Нужно куда-то идти дальше, а то здесь я точно ничего не найду. Все завалено, все развалено. Металл. Да. Не провалиться бы. Фух. Шнурочек развязался. Вот он. Это как там, клещи или воши, лося нападают. Летают, кусают. Так, хорошо. Будем потихоньку спускаться. Опа. И идти искать. Так, есть сигнал. Неплохой. Ага. Попробуй. Забери, называется. Ну, это да. Так. Будем пином искать. А то все в корнях и как раз под корнем. Где это? Что такое? Забрал, что ли? Нет. Ну. Друзья, не поверите. Монетос. Я в шоке. Ха-ха. Монетос. Но так это стоило того. Монетос. А то я уже даже не хотел копать так глубоко под корнем. Посмотрите, какая. 3 копеечки 71 года. Вот это хорошо. После обеда буквально чуть-чуть покопал, и есть еще монетка.
Классно. Ну, одна сторона читается, вторая не очень. Отлично. Есть монетка. Есть монетка. Ха! Класс. Когда вообще не ожидаешь, попадаются монеты. Когда думаешь, включаешь камеру, как бы готовишься, всегда какая-то шмурдятина. А это неожиданность. Это такая неожиданность. 3 копеечки 1971 года. Отлично. Продолжаем наши поиски. Друзья, я проверяю, а здесь еще сигнал. Ну, я думаю, это еще одна монетка. Ну и как ее достать? Так, чтобы не разрубить. Так. Еще одна монетка. Наверное. Ну. Так. Отлично, где-то там. Пин. Пин, ты работаешь, нет? Работает. Где-то. Где-то. Ну, я вам скажу, довольно-таки, если эта монета сантиметров 15 есть. 15. Ну то и да. Да ну. Что-то такое. Да ну. Какая-то мелочь. Что даже я не вижу. Это что, кусочек алюминиевой проволоки такой будет бить? Я не верю. Я не верю. Ну да. Ну да. О, красиво по ком-то попал. Надеюсь, это был камень. Надеюсь, это был камень. А не монетос. Ну, о, где-то здесь. Ну. Да ну. Что такое? Да, опять кусочек проволочки. Да такое не может быть. Что такое? Да проволока так не будет. Какой-то мусор здесь. Среди мусора прячется монетка. Ничего не понял, но очень интересно. Корни все изрубил. Ну, забрал. Давай, монетос. Давай, монетос. Блин. Не монетос. А так хотелось, друзья. Пуговичка, столько труда. И вот такая гнилая солдатская пуговичка. Но была надежда на монетку. Была же одна монетка. Сейчас еще проверю. Но это тот сигнал, по-любому. Здесь, друзья, чисто. Прикопал. И вот неподалеку тоже хороший сигнальчик. Нужно проверять. Возможно, здесь какая-то маленькая рассыпушка. 75. Пуговичка, монетка. Ух, закричал. А это, друзья, да, это разные приколы, но это значок. Это значок. Ушко обломалось. Ну вот пошли находки, более-менее такие интересные. Ленин. ВЛК-СМ. ВЛК-СМ. В общем, вот такой значок. Посмотрите, как переливается. Эмаль, все, кроме ушка. Забираем.
Такие находочки. Ищем дальше. Это, друзья, наверное, знак. Начал я с болтика. И вот попался опять болтик. Как бы намек, наверное, пора закрывать коп сегодняшний. Не знаю, еще пару сигналов, наверное. Если ничего не попадется, на этом будет и финиш. Давайте, друзья, на этом красивом сигнале 93 будем завершать сегодняшний коп. Накопался сегодня я уже хорошо. Ну, что там такое? Глубоко что-то? Нет? Черметик. Вот такая пластинка без минерализации. Била чисто. Вот если бросить. Даже шкала ничего не показывает, но бьет как хороший цветной сигнал. Ладно, друзья. Финита ля комедия. Ну что ж, друзья, на этом на сегодня все. Вот такая получилась осенняя прогулка. Кое-что нашел, я доволен. Всем спасибо за внимание, всем пока и до скорых встреч. Пока.